Я с тобой будет открытым, я там с папой приеду. А Касумі туда запрыгнула. Касумі это наша киса. Да, тебе тоже Касуми нравится. И тебе Касуми нравится. Да. И Касуми всех любит. Не удай Касумі. Он хочет ее погладить, но пока не умеет. И тебя толкает. Зачем? Не знаю, случайно. Просто так.